могли накрыть стол и поставить такое блюдо. Обычно мы висели на... Вот. Постараюсь передать непередаваемое. Это красота, это горные вершины, которые уходят в небо. Вот мы едем в режиме реального времени. Путешествуем по Черекским красотам. Мимо реки Черек, и мы дойдем скоро до водопада. Эту красоту описать невозможно. Мы не успеваем справа, слева, просто не успеваем снимать, фотографировать. Потрясающая красота. Чегемское ущелье. Камера не передать, это надо видеть человеческими глазами просто, но не камерой, потому что лица не видать, такие большие объемы не передать камерой. Это очень-очень Черек. Очень бурная река. Мы стоим прям под отвесной скалой. Эрик! Только ему говорю, улыбайся. А вот она, река. Бурная река, которой никто не выжил пока что, потому что она очень бурная и холодная. Вот так. Вот видите. Я это снимаю.